Беспроводная лебедка на моем тракторе. Смотрите, вот так она выглядит. Если ваш друг выскочка вдруг застрял где-то, не беда, мы приедем ему на помощь. Вот так вот подтащим его. Если надо, поднимем. Так все это дело будет выглядеть красиво. Ну а когда мы его притащим в нужное место, этого щегла просто опустим и дадим ему уехать.